строительства. Как вы там живете? Как ваша профессия вас кормит? Хватает ли на булочку с маслом? Мой канал не только там про видео обучающие там или там опытом делюсь с вами я, но и про то, как не упустить свою жизнь. Поймите, да, надо ценить свой труд, свое время. И крутиться, как крутились при царе, при совке, сейчас не пойми при чем. Поэтому, ребят, подписывайтесь на канал, делитесь комментариями своим опытом жизненным, да, как, где, чего лучше, да, чтобы другие люди подхватывали, чтобы молодежь видела, что наша отрасль, она живая. Понимаете, что оно помогает людям не только... Биткоин вырос. Нормально так я зашел. Не только улучшать свои навыки, но и как-то в материальном эквиваленте это все как бы чувствовать. Поэтому, ребят, еще раз подписывайтесь на канал и делитесь своим опытом, особенно для молодежи, чтобы она стремилась в нашу отрасль, чтобы была сменяемость. Все, берегите себя, до новых встреч, пока!